Включай. Все. Друге, ми зібралися сьогодні з вами на празднування праздника. Відмічаємо праздник День Бога Коляди. Коляда – це світлий Бог, вишній Бог, управляючий великими перемінами в житті родів раси великої, потомків рода небесного. І в древні времена вишній Бог Коляда дарував багатьом родам, які переселилися із западних земель. Він передав систему щислення сезонного часу для ведення польових робіт. Називається цей літощислення Коляди дар, а також свої мудрі веди, заповіді і наставлення. Коляда є богом-покровителем ратних людей і жреців. Коляду часто зображали з мечом в руках, причому клинок меча був обращен острієм вниз, то есть це символізує защиту мудрості, а клинок вверх – це защиту землі і рода. Меч, обращений острієм вниз, в древні времена означає сохранення мудрості богов і предків, а також незіблемое слідування небесним законам, як це встановлено Богом Сваргом для всіх чертогів сворожого круга. І праздник в честь Бога Коляди приходиться на день зимнего солнцестояния. Этот праздник також називають Мінарі, то есть слово «мінять». День перемен. В праздник ходили по дворам группы мужчин, облаченные в шкуры различных зверей, ряженые, которые назывались дружины Коляды. Они пели гимны, прославляли Коляду и устраивали особые хороводы вокруг больных людей, чтобы исцелить их. И мы вославим Бога Коляду всей день. Благословенны Боги светлые, многомудрые предки наши, ныне присно от круга до круга, и велику славу речем им, така бысь, така еси, така будет до скончания миров, кои сотворяша род породите. И во славе ходяша Боги светлые, многомудрые предки наши, учили правоцы наши угодные земли урать, яко заповедал нам Бог Коляда. И злаки сеять, яко заповедал нам Бог Коляда. И жать солому на полях страдник, яко заповедал нам Бог Коляда. И ставить их хлебный сноп в жилище своем, и свято чтить его, яко заповедал нам Бог Коляда. И превыше всего чтить рода небесного и роды свои, предков своих, яко заповедал нам Бог Коляда. И перемены сотворяша ко свету отправляша от тьмы и славу Божию речем. Слава Богу Коляде нашему! Слава! Во славу Божию светлых и многомудрых предков наша, да возрадуются все души наши переменам грядущим, кои указаша Коляда, вельми славный Бог. Он дарваша нам свой свет и мудрые веды, дар хлебосияния и ожатве победы. Он день прибавляша, он ночь уменьшаша, и свет от ярилы солнца день и ночь прославляша. И речем мы, слава Коляде Богу нашему, вечная слава. Слава. И слава всем деяниям светлым его, так его славим и же Коляду Бога нашего в начале светлого дня перемен наших. Гойда славен Коляда, снежит села города, ночь покойно утренуша, день ко свету повернуша, радость людям подаривши, в разе лютых покоривши. Внес ты свет во все умы, на четыре стороны. Славят тебя, Коляда, люди, така бысть, така еси, така буде. И вославляша светлый день Коляды, и вознесаша славу всем Бозьим и предкам нашим, и вспомним все их деяния, дабы все их деяния славны, дабы славу рода небесного, всех родов наша и всех кланов наша. И речи мы воистину, полагаясь на чистую совесть нашу во всех жилищах и хоромах наших, в окапищах и святилищах наша, слава всем Вышним Богам нашим. Слава. Слава! Да не скудеть помощь от Бога наша, зело великое, вельми духовное, и да будем мы достойны их чистотой помыслов наших, и да всеми свершившимися деяниями праведными наша. И вославим всех пращуров нас породивших и сохранивших природу Мидгарда, и они наблюдаша за нами, и сварги, даруя нам помощь в деяниях славных и благородного величия отчизны, и отвращают от деяний вельми непристойных, что в пепло безмерные врата отворяют. И в день сей трижды славу вознесем перуну Богу нашему, слава перуну Вышнему Богу нашему. Слава. Слава. Он по отчей воле Вышнего Бога Сварга воспиташа млад Коляду по законам рода небесного, соразмеряясь со всей чистой совестью и соблюдаша все небесные законы Сварги Пречистой. И славим мы перуна Бога нашего, и вседневно от сердца чистого, ибо спас он души предков наша, кое обман великом и темную силу завлекли в пекло безмерное. И отворяша наш Бозе Перун, многовратные врата между мире, ведущие в темные миры пекельные, и сражаша он с вразями, вельми сильными и зело темными, и освобождаша он из полона бесправного всех страдальцев, мучеников из расы великой, потомков рода небесного, а также всех полоненных существ из многих светлых миров, что